Замона на Донецкому напрямку. Едемо у Красногорівку на позиции 28-й бригады. Информация прошла, что, что у нас работают журналисты. И поэтому как-то удивительно но сегодня вообще. А это что, правда влияет так? Конечно. Конечно влияет. Как АБСЕ приезжает, так сразу обстрелов нету. Только выехали, сразу начинают открывать. Ні, я вже страху у людей немає, можна так сказати, психологічний стан вже наручиться, синдром вийде не вже А в чому це проявляється? Проявляється в тому, що вже не страшно їм нічого вже. Просто вже нічим не здикаєш, тобто значить стрілкотня, там міни падаються вже. Это довольно-таки стало в, в рамках рамки заходы уже нормально. для, для гражданского человека не понять, а тут уже все стало по-другому. Это давно уже пролетело? Да? Да. Не-не, то от ДШК. ДШК утес. Далі на околиці Старомихайлівка також добре, чітко видно нам, що відрити все окопи там для АГС, позиції там СПС стояло в них. І ще дуже багато обороняючих окопів. А куча Тоже, теж теж Також окапуються. Також вчора ночі було замічено, що чотири чоловіка відривали лопатами собі окопи. Але... Дякую мінським угодам нам не можна їх кувати, щоб навіть ми відійшли, не копали. Відкривати цю будь заборонено. Біра нападу ми відбуваємося, який напад, як був там 3 числа, то задіяли було БМП, бо вже автоматично стрільбою вже не могли, не могли б знешкодити, а нам треба було БМП задіювали. БМП зу 23-2. На екрані. там вони знаходяться вже. І зпосередньо також є пости. За нами також наблюдають, але я зараз і час що... поки нас ще не видно. Ну, замітили ми групу їхню в составі чотирьох чоловік. Взяли ми два на пансіонаті, замітили, взяли ми їх там двох ми замікло, двох... двох ми забрали. Один-двохсотий, одного ми пляного взяли. З російськими паспортами, з нашивками. Ну що, ми їх передали, забрали в нас, приїхали контрзв'ятки, що забрали в нас. Ти, все, а далі, Що з ними там далі, ми не знаємо. Чи помінялися на наших, ми точно. Буває, вони бувають між собою, щось в них там теж якісь тірки буває в них. Часто по нам стріляють. Питалися в них, хто ви, що. Ми каже, українець, каже, так, да, українець. що Україну продав, мовчить. За що. За деньги, гроші. Питалися розказати, що вони шахтери. Да. Що вони шахтери, трактористи і тому подобне. Десь близько, десь вчора перший раз стріляли, він десь туди бив. Техніка не храниться там. Десь зерноток. Ну ми бачимо, що там теж з звідти виїжджає робота. Ежедневно. Ну по крайней мере вы теперь видите, что это не от нас зависит. Ну уже это самое. Нет, ну в смысле просто сегодняшняя куча приезжает, еще на журналистов других. Пока каска есть, за у пресса. Может покажем что? Вытаскивали. Вытаскивали через третий подъезд, через крышу. Чтобы... Так это следы от танков? Да. Это там, там. Вот картинка. Есть ролик. Называется «Ночной бой в Старомихайловке за первое число». Где они четко снимают, оттуда снимают позицию, как они лупили по этому дому. Они его назвали просто объектом, хотя прекрасно знали, что здесь живут люди. Ну а у вот них какая-то логика хотя бы есть? Они стреляли по вам и не попадали? Или да. Стреляли по нам и не попадали. Иногда попадают, иногда не попадают, но мы этого не боимся. Ну, дом вот привести вот это все в порядок. Представляете, здесь сколько всего не разорванного. Сколько есть металла, который лежит под землей, на земле и все остальное. Это еще лет 5, 7, 8, 9, 10. И все это время все местные будут нас объединять в том, что если не мы, у них бы этого нет. Потому что просто так стоять на месте, когда тебя вот так обстреливают, я тебя, тебя при этом ко всем убеждаю, что ты должен выполнять минские соглашения, а они нет оно потихонечку начинает напрягать. Потом начинает надоедать. Поэтому дали бы команду, Пару же надо выпустить. Выпустили бы до самого Донецка, не напрягаясь потом. Что... А Вот эта война как началась? А, воды и сейчас нету, э, отопления нету, на кострах а, варили. Ну, вы думаете это? Сколько еще пройдет? Я думаю. Как вам сказать? Пока Путин будет, я так думаю. Мое мнение. А там кто? То его есть знает? вы предполагаете, что как только Путина не станет, да. война прекратится? Я так думаю. Это мое мнение. А там кто его знает? Хоть что-то уже у нас. Вот все, вот труба дырявая. Это из последних подарков? То, что ну, ты да, туда ты... да, вот да. на сауну позавчера пролетело. Тут. Хорошо, что оно не встряло. А ну, расскажите, что так. это? А что мы сами <связываемые> не знаем? Управляемый <связываемые> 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 радио... Не, ПТУРС. Где-то, грубо взять 150 метров. Реактивный управляемый да. снаряд. Вот это когда прилетело? Перед ним независимость за три дня. 20. Получается, как было? 20. А это не 16-го тут обстрел? 16-го? Ну, по крайней мере, не дал. Не больше, чем неделю назад. Ну да. А ну туда на самом деле на самом А вы же в школу пришли? Діти міста Красогорівка не зможуть піти до школи 1 вересня, оскільки терористи обстріляли її. Тут ми можемо бачити сліди від міномета заборонного калібру. Інформаторів багато. Вони сказали, що ми знаходимося на школі. І телефони слухались. Ну, вони ж не знали, на якій школі. Вони вдарили конкретно по школі. Вони хотіли нас в розплох взяти. А ми вже були на той час там, на позиціях і взагалі ми не в цій школі були, а в другій.